Ну чё, давай? Поплыли? У меня мигает эта хрень? Да. Ну все, я тогда и на пороге, да? А кто на веслах? Ты на веслах? Куда надо? А что ты мне по тем, блин, по тем круче? Подожди. Ну что, блин? Да пофиг, давай уже. Птички здесь уже. Одевай его тогда, получается. Да не нахрена, может быть вообще снять, потому что у меня уже... А куда мы их уберем? Давай снимем.